7 миллионов лет истории человечества вот-вот закончится. Я хочу возразить. Ты ведь хочешь помочь премьер-миру? Последняя битва богов и людей. Рагнарёк. Это битва 1 на 1 между богами и человечеством. Я впервые собираюсь убить Бога. Это битва душ. Поговаривают, что валькирии могут превращаться в оружие, подходящее для солдат, которых они направили на небеса. И называется эта способность Вэллуна. Колка божественного сокровища. Справедливость против зла, зло против справедливости. Была ли когда-нибудь такая битва двух противоположностей? Когда я умру, там не будет и намека на страх. Пусть это будет наш лучший танец. Выложись по полной. Мне нравится твой запал. Ну так что, помотаемся? Вы только начали узнавать, каков я на самом деле. Почему именно он? Так нельзя, Брюнхильда! Прямо сейчас человечество едино! Очень жаль, что ты обычный смертный. Это не решение. Полное уничтожение души. Для них уже ничего не будет после этого. Знаешь, что единственное, в чем люди превосходят богов? Посмотри мне в глаза! Око за око, зуб за зуб и... Правитель за правителя! Я спасу тебя от страданий! Как бы ни была велика вероятность поражения в этой битве, брошенный вызов обязательно должен быть принят. Вы влачите жалкое существование. Чья чаша первой переполнится кровью. Обратное чудо уничтожения человечества! Ты силен, черт возьми! Ни один старший брат не должен прислуживать младшему. Разве это не так? Ты хоть раз плакал из-за благодарности врагу, который сделал тебя сильнее. Боги не собирают армию. Боги не строят кози. Боги не полагаются друг на друга. Такова природа богов. Они честь джентльмена. Я люблю людей. Это злоба. Давайте танцевать, пока не сгорит. Зера его накажет. Думаешь, я тебя боюсь? Гляжу, как и раньше, ты без проблем жить не можешь. Он убивал всех, кто смел бросить ему вызов. Уверен, ты об этом пожалеешь. Какой ты жалкий, старший брат. Непоколебимая сила воли. Ты часом не предатель? Я уж точно не хочу умирать. Джентльмен всегда найдет время выпить чашечку чая. Единственный, кто может указывать мне, что делать, это я сам. Я тебя уничтожу. Раз увязался в бой, побеждай. Так устроены боги. Если боги не собираются спасать человечество, то это сделаю я. И если они решат мне помешать, я их убью. Воплощение бескрайней человеческой злобы, совершенное оружие в борьбе против самого праведного бога. Благодаря тебе мы провели величайший поединок в истории. Я всегда хочу быть на стороне справедливости. Ты готов стать врагом всех богов? Пора поднять занавес второго акта. И я ни за что не проиграю тому, кто ни разу никому не испытывал чувств. Еще рано сдаваться. Шоу начинается. Давай объединим силы ради победы человечества. Мне придется раздавить тебя. Куда бы мы ни направлялись, на то воля небес. Время финала. Неудачник. Эти создания под названием люди как интригуют. Ты испытывал горячую любовь к врагу, с которым бился насмерть. Однажды этих воинов прозовут 13 убийцами богов и империями. Разве нужна причина, чтобы защищать своих детей? Ты готова пойти на все ради достижения своей цели. Я уже давно желал этой битвы.
Чем больше на их плечах лежит чужих надежд и мечтаний, тем сильнее они становятся.